Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную и теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Кто скоро сделает вам предложение и какого рода предложение вы получите? Загадайте, пожалуйста, на себя. Давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Какие у вас тут рыцари. Один справа, другой слева. Ну надо же. Так, мои хорошие, ну давайте начнем с этого рыцаря справа. Это знакомый мужчина. Этого мужчину вы точно знаете. Возможно, это ваш мужчина, ваш парень. Либо мужчина, который вам очень сильно нравится. Здесь решительное предложение вместе провести время. Да, куда-то вас позовет, пригласит там, в кафе, в ресторан, какой-то совместный отдых. Ну, в общем, приятное времяпрепровождение он вам будет предлагать. Я вижу, что у вас к нему интерес неподдельный, у него точно так же. У него еще помимо личного интереса, у него еще интимный интерес к вам очень сильный, сильное желание в вашу сторону. Вижу, что здесь все сложилось. У мужчины развязались руки. Может быть, он с кем-то был завязан, повязан. Может, какие-то проблемы были в жизни. Либо с какой-то другой женщиной выяснял отношения. Может, там расставался. Может быть, у него с деньгами были проблемы. То есть недостаточно средств, чтобы любимую женщину развлекать, да, повеселить. Там, подарить ей праздник. Все мужчины разные, да, у каждого по-своему отыграется. Но вижу, что руки развязались, и вижу, что он просто вот стремительно ворвется в вашу жизнь с каким-то ошеломляющим предложением. Предложение, которое вам очень сильно понравится, и вы его примете. И, девочки, если у вас была симпатия безответная, да, вот какой-то мужчина вам нравился, а вы на него так смотрели и думали: блин, какой же ты красивый, да, какой же ты интересный, вот я бы с тобой точно бы замутила. Вот этот человек как раз-таки к вам и подойдет. Представляете свое состояние, когда этот красавчик к вам подойдет, да еще так нежненько так вас за ручку возьмет, начнет вас куда-то звать, приглашать. Боже, ну так приятно. Здесь только позитивные эмоции, но какая-то крыса в вашем окружении попытается все испортить. Какая-то женщина, прям если она об этом узнает, что вы с мужчиной куда-то собрались, вот попытается вам все испортить. Вы на крыс внимания не обращайте, делайте то, что должны, наслаждайтесь, отдыхайте, развлекайтесь. Этот мужчина подарит вам праздник, вот со всеми вытекающими. Хороший мужчина. Так, рыцарь с левой стороны. Это незнакомец. Причем у этого человека к вам интерес сразу в двух плоскостях лежит. С одной стороны, вы ему интересны как женщина, прям понравитесь. Он такой: уф, скажет, женщина такая красивая. Господи, я таких красивых не встречал. И вторая плоскость – это какой-то деловой интерес. Деловой. Может быть, вы специалист, либо что-то вы знаете, умеете, либо ему нужны сотрудники. В общем, заинтересуется вами этот мужчина. Он вам будет что-то деловое предлагать. Типа поработать на него, заказ выполнить, взяться за какую-то работу. Может быть, как подработку даже будет предлагать. Но при этом он будет поедать вас глазами. Вы себя даже как-то не очень удобненько почувствуете рядом с ним. Прям раздевает глазами, хоть ты что. Вот прям не стесняясь раздевает глазами. Но мужчина, конечно, красивый, мужчина видный, мужчина статусный и такой, знаете, брутал. Он брутальный. Ой, вы от него выйдете, и вся такая красненькая, разгоряченная, скажете: ничего себе зашла. Либо ничего себе пообщались. Да, девчонки, несмотря на его брутальность, он прежде всего как бизнесмен, да, деловой человек.
И если вы ему скажете решительно «нет», он никогда вас не потревожит. Вот если вас это будет смущать, стоит ли принимать его предложение по работе, пусть вас это не смущает, просто с ним поговорите, и все на этом закончится. Да. Не будет он к вам приставать. Он больше в вас как профессионале заинтересован, чем, например, в любовнице. Сразу все поймет и беспокоить вас не будет. Да? Не будет вот этих поползновений в вашу сторону, не будет там всяких намеков и всего прочего. Точно нет. Ну, а если мужчина понравится, почему нет? Почему нет? Он вами очень заинтересуется. Прям такой, ну, красавчик, брутал. Сами увидите, сами поймете. Да, так что если вы в поиске работы, если вы в поиске новых клиентов, заказчиков, вот он, пожалуйста, уже на пороге. Он уже все решил. Он хочет именно с вами, потому что вы ему очень понравились. Прям очень-очень понравились. Может, где-то вашу фотографию увидел, там, на сайте на вашем. Может быть, у вас резюме с фотографией. Может быть, у вас там, к телефонному номеру фотография привязана. Прям впечатлился. И в двух плоскостях у него к вам интерес. Ну, предложение тут, правда, одно, да, делового характера. Но если вы вдруг поймете, что мужчина вам нравится, то я думаю, что последует и предложение личного характера. Мужчина достойный. Достойный, очень, кстати, видный, красивый мужчина. Голос у него какой-то такой прям, знаете, поставленный голос, прям бархатный. Ну, сами услышите, сами поймете. Дальше еще одно предложение. Предложение вам чего-то не делать. Очень похоже на людей, которые живут рядом с вами. Может быть, соседи, может быть, все родственники. Что-то вы не должны делать. Вам будут предлагать чего-то не делать. Вас это предложение как-то обидит. Вот обидное предложение, да, вам говорят, вот этого не делай. Либо мы просим, чтобы ты этого не делал. И вы такая, ничего себе, да, почему-то я не должна этого делать. Но если соседи, то будут просить не шуметь. Если родственники, то будут просить вас, может быть, с кем-то не общаться, с кем-то не встречаться, куда-то там не уезжать, например, да, вот чего-то не делать. Вас это, да, действительно даже оскорбит и обидит. Вот в таком ключе информация. Ругаться будете с этими людьми. Да, будете ругаться и доказывать, либо добиваться своего права. Так и скажете, я не ребенок, почему вы мне это говорите? Да? На каком основании вы вообще мне говорите, что делать, чего не делать? Да, вы кто такие? Да, даже выяснение отношений вас ждет. Так, еще лодка маленькая, в ней много людей. И вот вас зовут в эту маленькую лодку, куда-то вместе поехать, может быть, с друзьями, с подругами. Маленькая машина, либо машина битком набитая людьми, вот все как будто бы в одной машине едут. И вас зовут, приглашают, может быть, куда-то съездить, там, на природу, на дачу, в какой-то развлекательный центр. Это предложение вот чисто развлечься, там, с подружками потусить. Если вы давно нигде не бывали, если у вас позволяет время, то, конечно, съездите, поразвлекайтесь, отдохните, прогуляйтесь, может быть. Но если вы не переносите давки, если вы не приемлете, да, когда вот на вас кто-то сидит, либо вы на ком-то должны сидеть, вы как-то очень компактно должны будете разместиться и в какой-то вот прям в давке находиться. Вот. Предложение неплохое, вот пойти погулять, почему бы и нет. Но давку вижу. Лодка слишком маленькая, людей в ней слишком много. Да? Вот прям друг друга стесняют люди. Вот. Если не боитесь у кого-то на руках сидеть, либо кого-то на руках держать, то поезжайте. Ну, а если у вас есть свой личный транспорт, скажите, что поедете сами. Либо разгрузите вот эту машинку, да, эту лодку разгрузите. Так, еще одно предложение. Предложение в чем-то поучаствовать. Может быть, в какой-то программе, может быть, в каком-то проекте, может быть, в каком-то даже конкурсе. Предложение поучаствовать. Но оно какое-то написанное. То есть я не вижу, кто вам это предложение дает. Скорее всего, вы как на просторах интернета встретите. Либо в интернете об этом прочитаете, о том, что какой-то конкурс будет происходить, там какая-то как лотерея каких-то там подарков, призов. В общем, увидите, заинтересуетесь, но у вас будут сомнения.
Смотрите, отчасти вы будете правы. Интуиция ваша вам здорово подсказывает. Там, возможно, все вот основные там призовые места распределены. Но при этом есть и дополнительные места, либо дополнительные призы. Если вам, грубо говоря, нечем заняться, и вы хотите, ну, хоть что-то получить, хоть памятное, да, либо какой-то там дипломчик, что вы где-то принимали участие, то, конечно же, идите. Идите и не пожалеете. Это будет приятно, что-то вы получите, памяти у вас останется. Но если вы, ну, прям нацелены на призовые места, на там первое, второе, третье место, скорее всего, там уже все распределено, и вы не получите. Вот, ну, такая немножко заманушка, но смотря на что вы рассчитываете, да, смотря чего вы хотите. Призовые места все уже проданы, да, будем говорить, как есть, проданы, либо друзьям розданы. Но есть и дополнительные места. Так, я еще вижу, что вы будете предложение не от кого-то получать, а скорее о нем читать. Может быть, какое-то объявление, может быть, в интернете какой-то пост. Предложения, скорее всего, по каким-то курсам образования, самообразования. Может быть, какие-то новые для вас направления. Смотрите, вас это очень заинтересует, и цена там будет такая, знаете, прям приятная, добрая цена. Но здесь сразу показывают, что это все пустое. Там вода из порожнего в пустое будут переливать, а вы и время потратите, и деньги потратите. Вот не верьте вот этим объявлениям в интернете, не верьте вот этим всем зазывалам, не верьте тому, что написано, грубо говоря, там, на заборе. Это все неправда, и это все так не работает. Опирайтесь на реальные отзывы, на реальных людей, которые вот где-то прошли курс, где-то, может быть, у кого-то чему-то научились. На это опирайтесь, но не на объявления. Здесь четко показали, из пустого в порожнего будут переливать. Потратите время, потратите деньги, и знаний особых не обретете. Со стороны предложения подружиться, с кем-то подружиться. Кто-то вам будет себя предлагать в качестве друга либо подруги. Человек очень хорошенький, симпатичный, веселый, активный, но немножечко такой, знаете, то ли расхлябанный, то ли невнимательный. Забавный человек. Новый друг, новая подруга. Человек вам прям потянется и руками, и душой, и сердцем. С одной стороны приятно, а с другой стороны вы понимаете, что у вас времени не хватает на новых друзей. Вам и со старыми некогда общаться. Тут еще и новый друг либо подруга. Если подружитесь, не пожалеете. Но если не подружитесь, так тому и быть. Так тому и быть. Вот прям, да, человеку вы очень понравитесь, человек прям навязывается. Вот подружись со мной, подружись. Я так хочу дружить. Ты такая приятная, ты такая хорошая. Ты мне очень нравишься. Да, вот в таком ключе разговоры будут. Здесь только вам решать. Подружитесь, не пожалеете. Хорошая, крепкая дружба. Надежный друг. Немножко расхлябанный, но надежный. Если откажетесь, будет на одного друга меньше. То есть ничего особо и не потеряете. Решать вам, выбирать вам. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.